Я зажег свой костер, пламя вспыхнуло вдруг, и широкой волной разлилось вокруг, и рассыпалась мгла в беспредельную даль с отягченной груди, отгоняя печаль. Безнадежная грусть в тихом треске углей у костра моего стала песней моей, и я весело так на костер свой смотрел, вспоминаючи грусть, тихо песню запел. Я опять подо мглой, мой костер догорел, в нем лишь пепел с золой от углей уцелел. Снова грусть и тоска мою грудь облегли, и печалью слегка веет вновь издали. Чую, будет гроза, грудь заныла сильней, и скатилась слеза на остаток углей.